Пришли мне тут еще несколько посылок. Посмотрим. Так. Купил я еще одну такую фиговину. У меня есть один уже маленький. Такая типа, как сказать, липучка. Давай. И решил я взять еще такой большой. Потому что здесь ручка подлиннее, удобнее. По крайней мере, я так думаю. Качество, конечно, как-то оно не очень, но сойдет. За такие деньги. Ну что же ты? Все. Так, ну ладно, потом проверим. Так, пойдем дальше. Взял я щупы. Вот такие. Они очень тонкие в конце и будет удобнее ими работать. Кабель на них очень мягкий. Вроде не хорошего качества. Потом протестируем. Так, еще две посылочки. Да. Взял я вот такие вот проводки для бродборд. Это сейчас у меня этой платки нету. Блока питания к ней тоже нету. Это просто я, когда покупал программатор, у меня там осталась мелочь. Думаю, закажу вот эти вот, чтобы потом не заказывать. Теперь осталось мне заказать блок питания и брэдборд. И можно будет уже побаловаться. Много их очень здесь. Качество вроде хорошее. Такие приятные на ощупь они. Так, и последнее. Тип Refresher или тип Activator. Хотел я давно купить Weller, но он стоил 16 евро и, по-моему, столько же была доставка, потому что с Америки. Так я его не купил. И видел обзор на канале, где проверялись такие два, тестировались разные. И решил взять попробовать. Блин. Здесь вообще его мало. Я думал, оно побольше. На видео, когда смотрел, казалось как-то побольше баночка. Но здесь даже стекло толстое. Угу.